Давай расскажи, какой бригады ты и начни с комбата. Так, я командир отделения третьего отделения второго батальона оперативного назначения национальной гвардии Украины. Касаемо комбата, Тирона Андрея, которого <клес> командовал нашим батальоном до последнего времени. В данный момент его сняли с должности, поставили другого человека. Из-за чего его сняли? Потому как личный состав, как и офицеры, как и начиная от рядового солдата, заканчивая офицерами, были настроены уже против него. Настроил он тем своим бездействием, своим отношением к коллективу. Примерно, чтобы понимать, он, грубо говоря, плевал на коллектив, на его мнение. И на кроме себя, против себя, настроил еще людей с 25-й по бригады ВДВ. Во время выхода колонны, к которой он чтобы пройти безопасно, и начала боя, засаду, во время на, колонны, на него э, он ушел от колонны, то есть скрылся в то время, когда колонна начала занимать круговую оборону относительно последних событий, это получается 26 числа, да? когда было нападение на первый блокпост, на все предупреждения о том, что танки движутся в сторону первого блокпоста, он не произвел никакой реакции, никакой, никаких действий. Назвал всех паникерами, и что мне распускали слюни, сопли. Из-за чего, в принципе, нападение прошло, то пол. Первый блокпост был разбит. В то время, когда было уже, скажем так, очевидное нападение на первый блокпост. Но мои слова по теме того, что надо ехать, выручать ребят, он сказал, что никто никуда не поедет, занимаем круговую оборону на третьем блокпосту, который находится в приблизительно 15-20 километрах от первого блокпоста. Потом что еще? Что еще. Он был... Инициатором Забываю это слово Парадокс